Один из наиболее популярных виробів побутової продукции Південмашу на прикінці 90-х на своей кухне мала майже каждая родина. Это соковитискач струмок. Сама соковжималка очень удобная, очень компактная. Ей очень легко пользоваться. Конструкция такая, которая легко моется, хранится, не занимает много места в квартире. Собрать, разобрать ее очень легко, просто и, в принципе, это не занимает много времени. Домашние овощи и фруктовые заготовки на прикинце 90-х делали большинство днепровских господарок. Помидоры покупали много. 30 килограмм у меня шло не только на сок, но и на консервацию. Поэтому в среднем получалось где-то 20 томатного сока, литров. Процесс этот где-то полдня, как минимум. Принимала участие вся семья. Муж крутил, мы резали, Потом дальше сок это варили, консервировали. Процесс, конечно, очень интересный. Это как-то и сплачивает с одной стороны, а с другой стороны все-таки кушают все, значит, и работают должны все. Ты один день потратишь, но зато весь год кормит. Но сока получалось много. В принципе, достаточно его было, его хватало практически на целый год. И пили его все с удовольствием, потому что этот домашний сок, он никогда, не, ну, ни в какое сравнение идет, не идет с магазином. Поэтому он всегда вкусный. Помидоры у нас всегда были похучие, как положено в Украине. Абрикосы мы делали точно на ней, и причем мясистый такой пюре получалось. Персики, абрикосы, особенно сок, вот это вот с мякотью тоже замечательно на работает. Наши господарки ощадливые та и тавынахидливые. Процесс сокового делали. робили майже безотходным. Жмых который выходит отсюда. Вот он здесь бывает такой более жидкий, когда уже помидорчиков много. Потом многие экономные хозяйки перекручивают его дважды, для того, чтобы больше сока получить и выжать их из помидор. Я у одной замечательной хозяйки слышала, что когда в частном секторе для удобрения прикапывали этот жмых, то в итоге весной, когда помидоры проросли, получилась еще и рассада. Пивденмашевский струмок выявился настолько надежным аппаратом, что некоторые родины користуються ним и до ныне. За нынешних сложных умов алюминиевая ручная машинка снова стала у нагоди. Этим летом мы тоже не пользовались, потому что у нас были проблемы с электроэнергией, поэтому это была незаменимая вещь. И то, что она столько лет пролежала, она снова стала востребованной.